Зачем перед ремонтом нужен дизайн-проект? 50% успеха зависит от него. При разработке дизайн-проекта мы учитываем ваш стиль жизни, образ, бюджет, сроки и продумываем все до мельчайших деталей, вплоть до того, куда класть ключи при входе домой. Проект дает четкое представление о будущем интерьере, помогая визуализировать конечный результат. В проекте отображены все решения и нюансы, благодаря чему вы получаете фиксированную стоимость и сроки ремонта. И самое главное, это огромная экономия времени. Не нужно тратить время на поиск и выбор материалов. В 2025 году дизайн-проект – это необходимость, которая сохраняет ваши финансы и время. Сделайте первый шаг к интерьеру своей мечты. Напишите нам в директ слово «проект», и мы с вами свяжемся.